Хорошо, теперь я иду к слову. Tagad es virzos vārdu. И я хочу продолжить мысль, которую говорил Марк. Es gribu turpināt domu, ko Marks iesāk. О призвании. Par aicinājumu. Вообще в Библии есть три вида призвания. Bībelē ir trīs veidu aicinājumu. И моё слово сегодня будет называться три вида призвания. Un mans vārds šodien tiek nosaukts par trīs veidu aicinājumu. Три вида. Trīs veidi. Призвания. Aicinājumu. Слово призвание в Библии практически нету на самом деле. Aicinājums tāds vārds praktiski Bībelē nav. Оно по-разному звучит. Tas izskan dažādās formās. Что Бог нас призвал. Kad Dievs mūs ir tā kā saucis от слова vai звал. No vārda saukt. Или ещё так скажу более, Бог зовёт. Vai arī vēl es pateikšu tā, ka viņš mūs sauc. И иногда я вот в библейской школе учил тоже. Un es arī Bībeles skolā mācīju. На тему призвания. Par tēmu aicinājums. Три дня у меня было там. Trīs dienas. Там 20 часов надо было на эту тему учить. 20 stundas vajadzēja mācīt. Я уже не знал, что там говорить. Es jau pat gan arī nezināju, ko teikt vairs. И студенты спрашивали. Un studenti man jautā. Как найти своё призвание? Kā atrast savu aicinājumu? Кто задавал себе вопрос, как найти своё призвание? Kurš ir sev uzdevuši jautājumu, kā savu aicinājumu? Я вас разочарую. Un es jūs vilšu. Призвание не надо искать. Došu jums vilšanos, jo nevajag meklēt aicinājumu. Призвание тебя само найдёт. Aicinājums pats tev atradīs. На призвание нужно отозваться. Uz aicinājumu ir jāatsaucās. Когда тебя Бог зовёт, kad Dievs tev sauc, тебе надо сказать да. Tev ir vienkārši jāpasaka jā. Вот это твоё призвание. Un tas ir tavs сказать Богу да. Pateikt Dievam jā. Вот. Lūk. Иногда. Un reizēm. Люди ищут призвание годами. Cilvēki meklē aicinājumu gadiem. Годами. Gadiem. И так ничего не нашли. Un tā arī neko neatrada. И тут искали. Un te meklēja. И тут искали. Un tur meklēja. И где только не искали. Un kur vien tik nav meklējuši. И тут искали. Un šeit meklēja. Где же моё призвание? Kur ir mans aicinājums? И так ничего и не нашли. Un tā arī neko neatrada. В своём призвании. Savā aicinājumā. И первое призвание. Первое то, к чему мы призваны. Un pirmais, uz ko mēs esam aicināti. Это отозваться на Божие приживка спасению. Tas ir pirmais aicinājums ir tikai Dieva sauciens uz glābšanu. Мы все mēs visi были потеряны. Bijām pazuduši. Мы жили без Бога. Mēs dzīvojam bez Dieva. И Бог звал нас. Un Dievs mūs sauca. Придите ко мне все. Nāciet visi. Труждающиеся и обременённые. Kuriem ir šīs tā grūtības un vajadzības. Первый вид призвания. Pirmā aicinājuma tā forma vai veids. Это отозваться к Богу. Tas nozīmē atsaukties Когда Бог говорит: Приди ко мне. Kad Dievs saka, nāc pie manis. Я люблю тебя. Es tev mīlu. Ты нужен мне. Tu man esi vajadzīgs. Я хочу тебя благословить. Es vēlos tev svētīt. И я хочу начать с первого места писания. Un es gribu sākt ar pirmo rakstu. Тимофей, не засыпай. Как проповедь, так молодёжь все спят. Ну, как свētums sākās, tā jaunekļi iegulstās miegā. Давай тогда читай по-латышски. Русские параллельно читайте, да? Otrā Mozus 3:1. Просто там читай. Mozus ganīja jetru savu sievstāvu Midiana priestera avis, un viņš aizdzina avis pār tuksnesim un nonāca pie Dievu kalna Horeba. Un tā kunga eņģels viņam parādījās, uguns liesmā no ērča krūma, un viņš skatījās un redzēja ērča krūmas dega ugunīs, bet nesadegā. Tad Mozus sacīja, es iešu tuvāk un apskatīšu šo lielo parādību, kādēļ ērša krūms nesadeg. Tad Mozus sacīja, jā, es iešu tuvāk apskatīšu šo lielo parādību, kādēļ ērša krūms nesadeg, bet tas kungs redzēja, ka viņš gāja turp lūkot un sauca tam no krūma un sacīja, Mozu, Mozu. Mozus sacīja, tas es esmu. Un tas kungs sacīja, nenāc tuvāk, novelt savus kurpus no savām kājām, jo tā vieta, kur tu stāvi, ir svēta zeme. Un viņš sacīja, es esmu tava tēva dievs, Ābrahāma dievs, Īzāka dievs un Jēkaba dievs. Un Mozus aizklāja savu vaigu, jo viņš bijās dievu uzlūkot. Un tas kungs sacīja, vērodams esmu vērojis manas tautas bēdas, kādas tā ir Ēģiptē, viņas brēkšanu par tās uzraugiem es esmu dzirdējis, jo es zinu viņu ciešanas. Es esmu nolaidies, lai viņus izglābtu no Ēģiptiešu rokām un tos izvest no šīs zemes uz labu un plašu zemi. Uz zemi. Pēc mums cīk. Nu jā, tas ir, kur piens un medz teku. Бог зовёт Моисея. Dievs sauc uz Mozu. Говорит: "Выведи мой народ viņš saka, "Izved man tautu из Египта". No Ēģiptes. Потому что мой народ
кричит. Jo mana tauta tā brēc. Они уже устали от этой жизни. Viņi jau noguruši no šīs dzīves. Весь Ветхий Завет. Un visa vecā derība. Это указывает нам на Иисуса Христа. Tas mums norāda uz Jēzu. Моисей это прообраз. Mozus tas ir līdzībā tēls. Иисуса Христа. Jēzu Kristu. Это то, что сделал Иисус Христос. Tas ir to, ko izdarīja Jēzus Kristus. Он пошёл. Viņš gāja. Чтобы спасти человека. Lai izglābtu cilvēku. Первое призвание, к которому мы все призваны, pirmais aicinājums, uz ko mēs visi esam aicināti, это отозваться. Tas ir atsaukties. Сказать, да, мне нужен Бог. Jā, man ir vajadzīgs Dievs. Да, мне нужен Иисус Христос. Jā, man ir vajadzīgs Jēzus Kristus. И Моисей, когда пошел в Египет, un Mozes, kad devās uz Ēģipti, он вывел нас. Viņš izved mūs. Поэтому первое призвание. Tāpēc pirmais aicinājums. К чему все мы призваны? Uz ko mēs visi esam aicināti. Сказать Иисусу Христу да. Pateikt Jēzum Kristum jā. Он спас нас от греха. Viņš mūs izglāb no grēka. Что такое грех? Un kas ir grēks? Вообще слово грех имеет значение. Un vispār vārdam grēks ir arī nozīme. Мимо цели. Kas nozīmē trāpīt garām mērķi. Слово грех имеет значение мимо цели. Vārds grēks nozīmē garām mērķi. Мы все жили Mēs visi dzīvojam grēkā. Мимо Божьей цели. Garām Dieva mērķi. И мы жили как хотели. Un mēs dzīvojam, kā mēs gribējām. И делали что хотели. Un darījām, ko gribējām. И это был наш грех. Un tas bija то, что мы жили без Бога. Tas, ka mēs dzīvojam bez Dieva. Мы родились. Mēs piedzimām. И так жили. Un tā arī dzīvojam. И иногда люди говорят, он такой хороший. Un reizēm cilvēki saka, nu viņš jau tāds labs. Особенно девчонки. Īpaši meitenes. Познакомились с неверующим парнем. Iepazinās ar neticīgu puisi. Он такой хороший. Viņš jau tāds labs. Только Библию не читай. Nu, tikai Bībeli nelas. Ничего страшного. Nekas briesmīgs. Он мёртв во грехах. Bet viņš ir miris grēkos. А поэтому люди без Бога, они мёртвые. Тапец цилвеки без Дева, они мирус. Поэтому первое. Тапец пирмайс. Бог спасает нас от греха. Девс мус глав но грэка. Второе. Отрс. Бог вывел израильский народ из Египта. Девс изведа Израил тот но Египет. Что это значит? Готс нозима. Бог хочет вывести нас. Девс греб извест мус. Из системы этого мира. Но ши из пасол системы. Потому что эта система мира работает против человека. Йо ши пасол системы страда пред цилвек. Все в этом мире работает против человека. Он вище пасол страда пред цилвек. Вы когда-то обращали внимание, почему так много аптек? Он ю скажет, спит, подумаешь, как бы так много аптек. Чем больше аптек, тем больше больных. У него вайрак аптек, все вайрак сослимушо. И все работает против в этой системе, против человека. Пред цилвек, пред, и когда израильский систем. Народ был в Египте, un, когда Израиль стал бы, Египте, они были в рабстве. Поэтому Бог хочет вывести нас тапец, Dievs vēlas izvilkt mūs, из рабства. Izvest mūs no verdzības. Потому что этот мир, jo šī pasaule, он делает человека рабом. Tā dara cilvēku рабом системы. Системы сигареты, cigaretes, алкоголь, alkohols, наркотики, наркотикас, все сексуальные извращения. Это все делает человека рабом. Рабом. Tas viss dara cilvēku par Иногда люди говорят, я не хочу идти к Богу, мне нельзя курить. Un reizēm cilvēki saka, es nevēlos iet pie Dieva, jo tad es nedrīkstēšu pīpēt. Просто это рабство. Vienkārši tā ir verdzība. Когда человек в автобус заходил, Kad заходил cilvēks такой... iekāp autobusā un tur tā kā ātri iz... Это рабство. Un tā ir verdzība. И Божье желание было. Un Dieva vēlme bija. Вывести нас. Izvest mūs. Из рабства. И, no verdzības. Он говорит, сын. Un viņš saka, dēls. Вернись. Atgriezies. Сын. Dēls. Будь свободен. Esi brīvs. Но человечество. Bet cilvēks. Выбирает. Izvēlas. Быть рабом этого мира. Būt par šīs pasaules vergiem. Поэтому мы. Tāpēc mēs. Призваны быть. Esam aicināti. Выйти. Iziet. Из системы рабства. No šīs te verdzības sistēmas. Первое. Pirmais. Мы призваны Mēs esam aicināti освободиться от греха atbrīvoties no grēka вместе с Иисусом Христом. Kopā ar Jēzu Kristu. Второе. Otrs. Это вывести нас из системы этого мира. Lai tiktu izvest ārā no šīs. Это не значит, что мы не живем в этом мире. Tas nenozīmē, ka mēs nedzīvojam šajā zemē. Поймите правильно, да? Pasaprotiet pareizi. То есть не надо сейчас в пещеру убегать жить. Nevajag tagad bēgt uz alām dzīvot. У нас у верующих есть крайности. Mums ticīgiem ir šīs te galējības. Все, или не работать, или Vai, там nu, вообще, или супер много работать, Vai, или nu, там супер даудс страдать. Жить в пещере. Vai, ну, vispār dzīvot alā. И так далее. Да, талак. Третье. Trešais. Он хотел нас вернуть к себе. Viņš gribēja mūs atgriezt pie sevis. Мы были Mēs bijām заблудшими людьми. Apmaldījušies cilvēki. Заблудшие сыновья. Šie pazudušie dēli. Поэтому первое призвание. Tāpēc pirmais aicinājums. Это все первое. Tas viss ir pirmais. Vēl. Освободить нас от греха. Atbrīvot mūs no grēka. Вывести нас из системы этого мира. Izvest mūs no šīs pasaules sistēmas. Из этого рабства. No šīs verdzības. И третье. Un trešais. Это вернуть к себе. Atgriezt pie sevis. Мы с вами. Un mēs ar jums. Когда сказали Богу да. Kad
mēs pateicām Dievam, kad mēs tikām kristīti ūdenī, stali Božjimi детьми, kad kļuvām par Dieva bērniem, kad родились свыше, kad mēs piedzimām no augšējās, mēs stali kļuvām Его собственностью, par Viņa īpašumu, мы стали Божьими человеками, mēs kļuvām par Dieva cilvēkiem. Это первое призвание, tas ir pirmais aicinājums, стать Его, kļūt par сказать Viņa, Богу да, pateikt Dievam jā, сказать Иисусу Христу да, pateikt Jēzum Kristum jā, да, мне нужен Бог, jā, man ir vajadzīgs Dievs, я жил без Бога, es dzīvoju bez Dieva, и дожил до своей депрессии, смерти, aizdzīvojis līdz tjurmy, savai depresijai, līdz narkotikam, līdz cietumam, un tā tālāk. Мы призваны были сказать Богу да. Mēs esam aicināti pateikt Dievam jā. Это первое наше призвание. Tas ir mūsu pirmais aicinājums. Спасение. Glābšana. Спастись. Glābties. Мы забываем иногда важную вещь, aizmirstam vienu svarīgu что без Бога без Dieva, человек идет в ад. Cilvēks dodas uz eli. И это нельзя забывать. Un to nedrīkst aizmirst. Что ад – это реальное место. Ka ele ir reāla vieta. И человек, который умрет без Бога, un cilvēks, kurš nomirst bez Dieva, он пойдет просто в ад. Viņš vienkārši dosies uz eli. Верующие люди забывают часто un ticīgie это. Bieži vien piemirst šo. Но мы должны не забывать. Bet mēs nedrīkstam to aizmirst. Что мы, ka mēs, народ, ka tauta, который знаем истину, kura zina patiesību, что душа человека или дух человека, kad cilvēka dvēsele un gars, будет или с Богом, tā būs vai nu ar Dievu, или в аду, vai elē. Поэтому мы призваны были, tāpēc mēs bijām aicināti, из тьмы прийти в свет, no tumsas iet gaismā, из ада, no elles, к небесам, doties uz debesīm, из проклятия, no лаза, благословения, uz svētību, и это все в Иисусе Христе. Un tas viss notiek Jēzu Kristu. Поэтому первое призвание, tāpēc pirmais aicinājums, мы призваны, mēs esam aicināti, сказать Богу да, pateikt Dievam jā, да, jā, на наше спасение, uz mūsu glābšanu, да, что Бог ты реальный, jā, Dievs, tu esi reāls, ты нужен нам, tu mums esi vajadzīgs, tu esi mūsu glābšana. Согласны? Вы piekrītat? Тут можно сказать аминь. Ты да. Var teikt amen. Не пугайтесь говорить аминь. Не бедайтесь teikt amen. Что мы призваны были спастись. Esam aicināti glābties. Второй вид призвания. Otrs aicinājums. Я быстренько это все говорю, я не затягиваю. Runāšu ļoti ātri, главную мысль, да? Galveno domu pateikšu. Filipīcam 1:27. Vēstule Filipiešiem 1:27. Tikai dzīvojat tā, kā tas ir Kristus evaņģēlī cienīgi, lai vai nu nākdams un jūs redzēdams vai prom būdams par jums dzirdētu, ka jūs stāvat vienā garā, vienprātīgi kopā cīnīdamies par evaņģēlī ticību, nekādā lietā nebīdamies no pretinieku draudiem. Второй вид, к чему Бог нас призвал. Otrs aicinājums, ko Dievs mums призваны с вами. Mēs esam aicināti ar jums. Жить достойно Евангелия. Dzīvot cienīgi, evaņģēlī cienīgi. Жить достойно Евангелия. Dzīvot evaņģēlī cienīgi. Мы с вами. Mēs ar jums. Как когда в другой стране есть этот амбассадор какой-то. Вестницей, как это тас ир. Мы сам така вестницей када цита валсти. Посольство. Мы с вами как посольство. Мы с ар юмс асам ка вестницей. На земле. Уз земес. Небеса. Debesis. Поставили нас в нашем городе. Нолика мус, мусу пилсета. В нашем районе. Мусу района. В нашем подъезде. Мусу капинталка. Как посольство. Ка вестницей. Мы с вами посольство Божие. Мы сам Диев вестницей. И другие люди наблюдают за нами. Он цит цилок мус новеро. Мы призваны с вами жить достойно Евангелия. Mēs esam ar jums aicināti dzīvot cienīgi priekš Evangelija. Следующее местописание. Nākamā rakstvieta. Viņš zina. Петра. 1. Pētera vēstule. Один там сколько это было? 15-16. 1:15-17. По примеру призвавшего вас святого и сами будьте святы во всех поступках. Bet sekodam svētajam, kas jūs aicinās topiet arī paši svētā visā dzīvošanā. Ibo napisano, būtti svēti, потому что я свят. Jo ir rakstīts, esiet svēti, jo es esmu svēts. Biblia призывает нас. Bībele aicina mūs. Жить достойно. Dzīvot cienīgi. Правильно. Pareizi. И свято. Un svēt. Если все воруют. Ja visi zog. Я не ворую. Es nezogu. Все обманывают. Visi apmāna. Я не обманываю. Es neapmānu. Все ездят зайцем на автобусе. Visi brauc ar zaķa autobusā. Я не езжу зайцем на автобусе. Es nebraucu ar zaķa autobusā. Все поступают неправильно. Un visi rīkojas nepareizi. Что вы засмеялись?
Zaķi. Ili zaicam možno ezīt. Vai var zaķi, pa zaķi braukt? Mums ir zaķu banda. Поднимите руку, кто зайцем считает, что можно. Зайцам? Это тоже воровство. Дрейкс брок без билет старый, ирзакшена, виспар. Ну ладно, можете ездить зайцем, если вы считаете, что можно. Брок без билет. Но Библия говорит, что это неправильно. But Bible says it's not pareizi. Поэтому мы призваны с вами. Tāpēc mēs esam aicināti. Жить не так, как все живут. Dzīvo tā, kā ne visi dzīvo. Если все воруют. Ja visi zog. Мы не воруем. Mēs nezogam. Я помню на работе. Un es atceros darbā. Я спросил у своих коллег. Es prasīju saviem kolēģiem. Если я сделаю два бутерброда и возьму их домой, это воровство или не воровство? Ja es uztaisīšu tur divas sviestmaisas un paņemšu uz mājām, vai tā ir zakšana vai nav? Они сказали: "Не-не, это не воровство". Viņi teica: "Nē, tā nav zakšana". Я такой думаю: "А если бы начальник вот был бы здесь, он бы как подумал бы?" Bet ja priekšnieks būtu šeit, ko viņš par to padomātu? Они говорят: "Начальник бы подумал, что это воровство". Un viņi saka: "Ну, бы priekšnieks gan padomātu, ka tā ir zakšana". Мне понятно. Tātad viss mums skaidrs. Brāt, домой бутерброды – это воровство. Ņemt uz mājām smiesmais no darba, ja tu strādā restorānā. Tad tā ir zakšana. Ну, jā. Если мои коллеги так делают, ja mani kolēģi tā dara, это не значит, что я буду так делать. Tas nenozīmē, ka es tā darīšu. Если мои коллеги сплетничают, ja mani kolēģi tenko, я не должен сплетничать. Tad man tas nav jādara. Если мои коллеги или там люди этого мира плохо говорят на правительство, я тот, кто призван благословлять правительство. Ja mani kolēģi vai citi cilvēki tur sliktu runā par valdību, tad es to nedaru, jo tas nav mans aicinājums. Я не поступаю. Es nerīkojos. Tā, kā поступает этот мир. Tā, kā rīkojās šī pasaule. Потому что я Божий. Jo es esmu no Dieva. Скажи соседу, ты Божий. Pasaka kaimiņam, tu esi Dieva. Скажи, ты Божий. Pasaka, tu esi ты no Божий. Dieva. Tu... Ты Божий. Ты есть Дева. Инга, ты Божий. Инга, ты есть Дева. Диана. Инга тоже Божий. Инга и Диана. Оскар, ты Божий. Оскар, ты есть но Дева. Мы призваны с вами. Мы сам айцнат ар юмс. Поступать достойно Евангелия. Узвестись ценить прекш Евангелия. Почему? Капец. Тим, верни место Писания. Тим, вот ты апокаль ракст вету. Луд. Он свят. Винч ир свят. И я. Un es. По его образу. Pēc viņa tēlu un līdzību. Слово святой имеет два значения. Un vārdam svēts ir divas nozīmes. Первое святой – это отделенный. Pirmais svēts nozīme ir atdalīts. Мы с вами отделены. Mēs ar jums esam atdalīti. Мы святые. Mēs esam svēti. Иногда люди говорят: «Ой, святоша». Un reizēm cilvēki saka: «Ай, svētā». Да, мы святоши. Jā, mēs esam svēti. И в этом нету ничего постыдного. Tur nav nekas no kā kaunēties. Прямо, знаете, как обзывательство. Tas tikai tāda apsaukāšanās. А грешник прям не обзывательство. Bet grēcinieks, tas jau gan nav nekāds apsaukāšanās. Да, святоша. Jā, es esmu svētīts. Ты, потому что слово святой значит отделённый. Jo svēts nozīmē отдалить. Ты отделён от этого мира. То есть отдалить но шесть Ты отделён для Бога. То есть отдалить прежде Дьявола. И твой пример. Он тау спирс. Не этот мир. Нау ши пасол. Не друзья этого мира. Нау ши тав драука. Твой пример это Иисус Христос. Тау спирс есть. И мы смотрим на него. У меня скат место. И мы учимся у него. Мы смотрим место. Потому что он свят. Йо винчер свят. Мы не смотрим на этот мир, как они поступают. Не скатами с ушо пасол катари. Как иногда люди правительство проклинают. Kā reizēm cilvēku valdību nolāk. A Biblia говорит: «Благословляйте». Bet Bībele saka: «Svētī». Молитесь за них. Lūdziet par viņiem. Чтоб Бог дал им мудрость. Lai Dievs dot viņiem gudrību. Мы призваны быть не такими. Aicināt būt ne tā. Второй вид призвания. Un otrs aicinājuma veids. Жить достойно. Dzīvot cienīgi. Не так, как живёт этот мир. Ne tā, kā dzīvo šī pasaule. Тогда чем мы отличаемся от этого мира? Ar ko mēs atšķiramies no šīs pasaules? Если мы поступаем так же, как этот мир. Ja mēs rīkojamies tieši tāpat kā šī pasaule. Они воруют налоги. Viņi zog nodokļus. Мы честны с налогами. Mēs esam godīgi ar nodokļiem. Я помню, как на работе я сказал. Es atceros, ka darbā es teicu. Я верующий человек. Es esmu ticīgs cilvēks. Я не хочу зарплату в конверте. Es nevēlos algu aploksnēm. Они сказали: ты понимаешь, что ты будешь получать меньше всех. Viņi man saka: ну, tu saproti, ka tu saņemsi mazāk par visiem. Да, я понимаю. Jā, es to saprotu. Я получал меньше. Un es arī saņēmu mazāk nekā И citi. Через год. Un pēc gada. Я единственный, кто получал без конверта. Un es biju vienīgais, kurš saņēma ne aploksni. Я через год подошёл к начальству. Un es pēc gada aizgāju pie vadības. Я заслужил ваше доверие. Un saku: "Vai es esmu nopelnījis jūsu tā kā uzticamību?" Я хорошо работал. Vai es labi strādāju? Они говорят: "Да." Viņi saka: "Jā." Я говорю: "Я хочу повышение зарплаты." Un es saku: "Es vēlos, lai man paaugstinātu algu." Говорит: "Мы можем тебе платить зарплату больше." Un viņi saka: "Mēs varam tev maksāt lielāku algu." Но только в конверте. Bet tikai aploksnē. Я говорю: "Дайте мне минутку." Es saku: "Ну, iedomājamies minūti." Я пошёл на второй этаж. Es aizgāju
aiz otro stāvu. Stāv na kalēni. Apsēdus uz ceļiem. Un gribu, Gospodi. Un saku, Dievs. Što mne delat? Ko man darīt? Они мне могут зарплату поднять только в конверте. Viņi var nu paaugstināt algu tikai aploksnē. Бог говорит. Un Dievs man saka. Бери. Ņem. Ну ладно. Stāds, nu labi. Я пошёл наверх. Ой, вниз. Aizgāju leja atpakaļ. Говорю, я согласен. Es saku, es piekrītu. На конверт. Uz to aploksni. И тогда только я через месяц я понял, почему Бог так ответил. Un es pēc mēneša tikai sapratu, kāpēc Dievs man tā teica. Потому что через месяц все конверты убрали. Jo pēc mēneša viss aploksnis beidzās. И я стал получать. Un es sāku saņemt. В два раза больше, чем все остальные коллеги. Divreiz vairāk nekā visi pārējie kolēģi. Потому что целый год. Jo veselu gadu. Я Богу говорил. Es Dievam teicu. Я Бог честный. Dievs, es esmu я честный годик. В десятине. Es esmu godīgs ar desmitā. Я честно тебе возвращаю твою десятую es часть. Es tev godīgi atgriežu savu desmito daļu. Я честно получаю зарплату не в конверте. Es godīgi saņemu savu algu, kur nav aploksnē. Я честно езжу на своем велосипеде, потому что не было денег на талончики. Es godīgi braucu ar riteni uz darbu, jo man nebija naudas. Я не езжу зайцем. Es nebraucu pa zaķi. Я Богу говорю, Бог, я честный с тобой. Un es Dievam saku, es esmu godīgs ar tevi. И Бог мне поднял зарплату в два раза больше. Dievs man pacēla divreiz lielāku algu. И тогда я уже на работе получал единственный, кто получал Ну, в два раза больше всех. Vienīgais, kurš saņem divreiz lielāku algu. Это было давно уже, конечно. Ну, tas jau, protams, bija arī jau sen, назад. 10 gadu atpakaļ. Сам факт. Bet pats мы с вами призваны ka mēs esam aicināti ar jums быть честными. Būt godīgiem. Честные с налогами. Godīgi nodokļos. Честные с государством. Godīgi ar честные с людьми. Godīgi ar cilvēkiem. Честные с мужем, женой. Godīgi ar vīru un sievu. Честные с церковью. Godīgi draudzē. Мы призваны жить достойно Евангелия. Mēs esam aicināti dzīvot evaņģēlija cienīgi. Мы призваны церковью. Mēs esam aicināti Твое призвание un tavs aicinājums быть честным человеком. Ir būt godīgam cilvēkam. И это не надо искать. Un to nevajag meklēt. Где мое призвание? Kur ir mans aicinājums? Твое призвание быть честным человеком? Mans aicinājums ir būt godīgam На cilvēkam. Работе, darbā. С людьми. Ar cilvēkiem. С семьей. Ar ģimeni. Мы призваны Mēs esam aicināti быть честными людьми. Būt godīgiem cilvēkiem. Мы призваны Mēs быть добропорядочными людьми. Būt tādiem kārtīgiem cilvēkiem. Потому что он свят. Jo viņš ir svēts. Корень свят. Un šī sakne ir svēta. И мы как эти ветки. Un mēs kā šie zari. Не можем быть грешными. Mēs nevaram būt grēcīgi. Мы не можем поступать так, как поступает этот мир. Mēs nevaram rīkoties tā, kā šī pasaule rīkojas. Я вам скажу честно. Un es jums teikšu. Я на машине всегда езжу свои 95. Un es ar savu mašīnu braucu vienmēr 95. Очень редко, когда я превышаю скорость. Reti, kad es pārkāpu ātrumu. Я призван. Es esmu aicināts. Ездить как верующий человек. Viņi nebrauc ātriski. Es esmu aicināts kā godīgs kā taisnīgs cilvēks. Один пастор рассказывал историю. Viens mācītājs stāstīja stāstu. Полицейский, один едет христианин. Брауц кристиетис. И он проехал 120. Un viņš aizbrauc ar 120. Его полиция останавливает. Полиция viņu apstādina. А сзади у него рыбка была. Un aizbrauc viņam tā kristiešu simbols, tā zivtiņa uzlīmē. И полицейский такой. Un policists. Ну что, превышаем скорость? Ну ко, паукстинаем ātrumu. Он говорит, да, господин Viņš полицейский. Tā, jā, policist kungs. А у тебя сзади рыбка, ты что, христианин? Un tev tur aizmugurē zivtiņa uzlīmē, tu varbūt esi kristiets. Да, господин полицейский. Jā, policist kungs. А ездишь как грешник. Bet brauc gan kā grēcinieks. Я понимаю, что всякие случаи бывают. Es saprotu, ka gadās visā. И у меня были там штрафы. Man arī bija tāds Ну, в общем, bet я стараюсь Es cenšos ездить правильно. Braukt pareizi. И это просто маленький пример из всего. Un tas ir vienkārši mazs piemērs Мы с вами призваны быть честными людьми. Mēs esam aicināti būt godīgi. Я понимаю, что тут уже самоправедность граница такая. Es saprotu, ka tāda paštaisnība tur jau tāda robeža. Я сейчас не о самоправедности. Es tagad nerunāju par paštaisnību. Я говорю о том, что мы Es runāju посольство par to, на земле ka mēs esam uz zemes Dieva vēstniecība. Одна из причин, почему я пришел к Богу. Un viens no iemesliem, kāpēc es atnācu pie Помните, у нас была Наташа. Проповед делила свидетельство. Наташа слудинаю. Их семья. Наташа сведенц отпакай. Виню Димена. Рамиль и Наташа. Рамилс он Наташа. И тогда у них был один ребенок. У Стобри Диня был один. Я смотрел на их семью. Es skatījos uz viņu ģimeni. Я понимал. Un es sapratu. Я хочу иметь такую семью, как у них. Ka es vēlos ar manu ģimeni kā viņiem. Люди неверующие. Neticīgi cilvēki. Смотрят на нас. Skatās uz mums. Если муж и жена. Ja vīrs un sieva. Время бьют друг друга. Visu laiku sit viens Словами, ar vārdiem, ar darbiem. Они говорят,
говорит, а чем вы отличаетесь Viņi от saka, нас? Ну, ар кода дюс ашертес Если no вы проклинаете друг друга, ja jūs nolādat viens а чем вы отличаетесь от нас? Ар кода дюс ашертес Люди no неверующие. Un neticīgs cilvēks. Мы хотим этого или не хотим? Mēs to vēlamies vai nē? Они смотрят на нас. Viņi skatās uz mums. Если бы сегодня вы меня поймали с сигаретой на ja улице, jūs mani pieķertu ar cigaretu uz ielas, вы подумали, что-то не так с нашим пастором. Un jūs padomātu, kaut kas ir mācītāji. Вы смотрите на нас. Un jūs skatāties uz mums. Но и на вас кто-то смотрит. Bet ar, uz jums arī kāds skatās. Вчера Оля рассказывала свидетельство. Оля стастила лицо. Она пришла на работу. Виняк на кус дарбу. А там люди молятся. А тут человек лудз. Она увидела, говорит, вау, как круто, я тоже этого хочу. Нерого, цик форши сари так. Люди гибает. Смотрят на нас. Человек из мумс катас. Что они видят? Ко вы не рад? Пример? Вай пример? Или говорит, не, я не хочу. Вай ри, он я манто не вайк. Поэтому мы призваны с вами. Мы сам айтина. Жить достойно Евангелия. Дивот, Евангелие ценник. Аминь или не аминь? Аминь, вай, вай не бус. Ну, два аминь было. Ну, див, аминь, висмаз. Третий вид призвания. Трешай сайтинаем вейт. Давайте вспомним первый два. Atcerēsimies pirmos Первое, divus. Первое, это сказать Богу да. Pirmais, pateikt Dievam jā. На спасение. Uz glābšanu. Бог призывает нас к себе. Dievs mūs aicina. Ну, какая sevis. Большая часть здесь спасены. Un kāda daļa no jums esat glābti šeit? И второе, мы призваны жить достойно. Mēs esam aicināti dzīvot cienīgi. Достойно. Ценник. Достойно Евангелия. Евангелие ценник. И третье. Un trešais. Мы с вами призваны. Mēs ar jums samaicināti. На дело Божье. Uz Dieva darbiem. Мы призваны с вами. Mēs ar jums samaicināti. Делать Божье дело. Darīt Dieva darbu. Мы это называем служение. Mēs to saucam kalpošanu. Это тоже библейский термин. Tas arī ir tāds biblisks termins. Но в принципе. Bet principā. Это называется Божье дело. Tas tiek saukts par Dieva darbu. Давайте прочитаем. Izlasīsim. 1. Петра. 1. Pētera vēstule. 2:9. Bet jūs esat izredzēta cilts, ķēnišķīgi priesteri, svēta tauta, Dieva īpašums, lai jūs paustu tā varenos darbus, kas jūs ir aicinājis no tumsas savā brīnišķīgajā gaismā. Нам всем нравится первая часть. Mums visiem patīk tā pirmā Вы daļa. Вы избранные. Jūs esat izredzēti. Царственное священство. Ķēnišķie priesteri. Народ святой. Svēta tauta. Нам всем нравится первая часть. Mums tā pirmā daļa patīk. Но вторую часть мы забываем. Bet otro daļu mēs piemirstam. Для чего мы такие? Prieš kam mēs esam tādi? Мы взяты в удел, в его собственность. Mēs esam ņemti viņa īpašumā. Чтобы возвещать. Lai, nu, izpaustu. Чтобы показать. Lai parādītu. Чтобы рассказать. Lai izstāstītu. Этому миру. Šai pasaulē. О Иисусе Христе. Par Jēzu Kristu. И все то, что мы делаем. Un viss tas, ko mēs daram. Служение. Kalpošana. Мы призваны. Mēs esam aicināti. Чтобы мир увидел Иисуса Христа. Lai pasauli ieraudzītu Jēzu Kristu. Все наше служение. Visa mūsu kalpošana. Оно для одного. Tā ir priekš viena. Явить. Иисуса Христа. Ka es esmu Dieva. Явить, показать. Es esmu tas, kurš parāda, paužu Dieva darbu. Наше служение Богу. Mūsu kalpošana Dievam. Показать миру Иисуса Христа. Ir parādīt pasaulē Jēzu. Мы служим другим людям. Mēs kalpojam citiem чтобы показать им Иисуса Христа. Lai viņiem parādītu Jēzu Kristu. Мы служим неверующим людям. Mēs kalpojam neticīgiem cilvēkiem. Показать им Иисуса Христа. Lai viņiem parādītu Jēzu Kristu. Наша задача. Mūsu uzdevums. Наше призвание. Mūsu aicinājums. Мы призваны. Mēs esam aicināti. Показать. Parādīt. На Иисуса Христа. Uz Jēzu Kristu. И наше служение. Un mūsu kalpošana. Наши дела. Mūsu darbi. Призваны. И мы сам aicināti. Показать. To, lai mēs tos на Иисуса Христа. Uz Jēzu Kristu. Какое мое призвание? Kāds gan mans aicinājums? Господи, еще уже 20 лет призвание. Dievs, tā kā nevar atrast savu aicinājumu. Aicinājums tur arī nav. Мое призвание. Mans aicinājums. Kur gan ir tas aizdams, nevaru 20 gadus nekādīgi to atrast. Pastor, какое мое призвание? Mācītāji, kāds mans aicinājums? Приди, помоги в церковь. Nu, atnāc nē, palīgā это не мое призвание. Ai, nē, nu, tas jau nav mans aicinājums. Одна история. Viens stāsts. Приехал пророк. Atbrauc pravietis. В церковь. Uz draudzi. Я вижу в тебе потенциал. Es redzu tevi potenciālu. Ты будущий пастор. Tu esi nākamais mācītājs. Это это реальная история. Tas ir reāls stāsts. Это было в моей церкви. Tas bija manā draudzē. И он говорит, я вижу в тебе призвание. Un viņš saka, es tevi redzu aicinājumu. Ты будешь пастор. Tu būsi mācītājs. Ну, пророк уехал. Ну, мастер, tas pravietis aizbrauc. А этот потенциальный пастор остался. Potenciālais mācītājs paliek.
И тогда старший пастор. Un tad vecākais mācītājs. Потенциальному пастору говорит. Šim potenciālajam mācītājam. Слушай, в церкви нужна помощь. Klau, draudzē vajadzīga palīdzība. И потенциальный пастор говорит. Un потенциальный мастер сака. Ты что? Ту, я потенциальный пастор. Es esmu potenciāls mācītājs. Я такими вещами не занимаюсь. Es ar tādām lietām nenodarbojos. Потом пастор ему еще что-то предложил. Pēc tam mācītājs vēl viņam kaut ko piedāvā. Не, я потенциальный пастор. Не, es И прошло 20 лет. Потенциāls mācītājs. Потенциальный пастор все сидит и ждет. Потенциāls mācītājs vēl sēž un gaida pēc 20 gadiem. Когда же ему дадут микрофон уже в руках? Tad viņam dos to mikrofonu rokās. Вот так мы. Un tā mēs. Сидим и ждем. Sēžam un gaidam. Когда же мне микрофон дадут? Как ты мне едешь рука с микрофоном? Когда же наконец-то заметят мое призвание? Как пойдет поманись ману айтина? Никто не видит мое призвание. Венц неред ману айтина. Люди ждут. Человек гайда. Годами ждут. Гадием гайда. Ищут. Умекле. А призвание никак не, ну, не могут найти. Не варту айтина, нека атраст. Все то, что мы делаем. Вис, тас, ко мы сдарам. В этом есть цель. Там ир мертис. Показать Иисуса Христа. Парадить Езу Христу. Не обязательно наше призвание в церкви. Un nav obligāti, ka mūsu aicinājums būt draudzē. Кто-то призван быть доктором. Kāds aicināts būt par ārstu. Кто-то призван быть адвокатом. Kāds aicināts būt par адвокатом. Кто-то призван быть шофёром. Kāds aicināts būt par šoferu. Кто-то призван быть Kāds aicināts būt par treneri? Кто-то призван быть футболистом. Kāds aicināts būt par futbolistu? Кто-то призван быть пастором. Kāds aicināts par mācītāju? Кто-то призван туалет помогать убирать. Kāds ir aicināts tualetē tur И это все palīdzēt. Не уменьшает достоинства. Un tas nekas viens otru tā kā nepaukšina vai nepazemina Dieva acīs. Ты отозвался на призыв. Tu esi atsaucies uz aicinājumu. Ты не ждешь с неба. Tu negaidi голос, no debesīm balsi. Сын. Dēls. Дочь. Meita. Можно расскажу одну историю? Izstāstīšu vienu stāstiņu. Лет 5 назад, ну, может, 4. Kad 4-5 gadus atpakaļ. Я нашей Инге говорю. Ингой саку. Инга, поделись словом. Инга, падалies ar vārdu. Не, я боюсь. Не, es baidos. Второй раз говорю. Otrais saku. Третий раз говорю. Trešo reizi saku. Не. Не. Приезжает пастор Марк Яковлев. Отбрауц, мацтайс, Маркс Яковлевс. Я чувствую на тебе призвание слово говорить. Es jūtu uz tevi šo svaidījumu vārdu, ar vārdu dalīties. Inga мне говорит. Inga man saka. Pastor Mark Jakovlevs сказал, что мне надо слово говорить. Mācītājs Marks Jakovlevs teica, ka man ar vārdu jādalās. А я 6 месяцев просил, это что было? Ну, es tev arī, es tev 6 mēnešu jautāju. И слава Богу! Слава Dievам! Вы получаете благословение от Ингиных проповедей? Vai jūs saņemat svētību no Ingas svētrunām? Марк проповедовал прошлое воскресенье. Марк слудинай погашая свет. Я Марку 5 лет говорю, Марк. С Марком 5 годов сам. Давай слово говори. Марк, варду, варат далитесь. Приезжает пастор Марк Яковлев. Отбрауться от кола, Маркс Яковлев. Я вижу в тебе потенциал. Я рад, тебе потенциал. Слово говорить. Дай варду. Марк ко мне подходит. Наш Марк уже. Мус Маркс пе Марс отнак. Пастор Марк Яковлев сказал, что у меня есть потенциал слово говорить. Мацтайс Марс Яковлев сказал, что у меня есть такой, как я могу делиться словом. А что я 5 лет тебе говорил? Ну, я говорю, куда ты сказал, что я 5 лет? Я думаю, может, надо пастор Марка Яковлева всегда приглашать. Может, вайдзат вимар узайцинать Марк Яковлев. То я зову. Es saucu. Типа, я не вижу себя. А пастор Марк Яковлев разглядел. Маркс Яковлев, мацтайс, виним ir тада отслабля. Дорогие. Что я хочу этим сказать? Ko es ar to gribu teikt? Я как пастор. Es kā mācītājs. Вижу ваши дары. Es redzu jūsu dāvanas. Вижу ваши сильные стороны. Es redzu jūsu stiprās puses. Я вижу вас, где вас Бог видит. Es redzu, kur jūs Dievs redz. Да, может быть, не совсем прям всё точно. Ну, varbūt arī tas nav tik ļoti precīzi. Но первые шаги. Bet pirmos soļus. Я как пастор вижу. Es kā mācītājs redzu. Всё, что вам нужно. Un viss, kas jums ir vajadzīgs. Хорошо, я попробую. Ir pateikt, ну labi, es pamēģināšu. Так или нет, церковь? Vai Или мне стремя надо пастор Марка Яковлева Vai приглашать. Man visu laiku jāicina, jāzvan ir Marka Помните? Яковлевам. Atcerties. Элиза, подойди сюда. Элиза, не бойся, иди сюда. Не байдес. Во время прославления. Славешанс лайка. Я говорю, Бог тебя видит лидером прославления. Es saku, Dievs tevi redz kā славешанс лидер. Atcerties šo. Ее задача. Viņas uzdevums. Это принять. Ir pieņemt. Или не принять. Vai nepieņemt. Или пастор Марка Яковлева. Vai man vajadzētu pazinīt mācītājiem Markam Jakovļevam varbūt? Я вижу потенциал, я вижу Es redzu потенциал, es redzu dāvanas. Как пастор.
Kā mācītājs. Один из моих даров. Tā ir viena no manām dāvanām. Разглядеть вас дары. Redzēt jūsos dāvanas. Я вижу, как есть люди, у которых потенциал быть лидером молитвенной группы. Un es redzu, kādos no jums še būt šim potenciālam Я vat, līderi lūkšanu grupai. В том служении или в том служении. Redzu jūsos potenciālu būt tajā vai kādā vēl kalpošanā. Но кто-то до сих пор, Господи, какое моё призвание. Bet kāds vēl joprojām saka, Dievs, kāds ir mans aicinājums? Большое призвание. Lielais aicinājums. Начинается с маленьких шагов. Sāks ar maziem solīšiem. И с послушания. Un ar paklausību. Спасибо. Я вам скажу так. Es teikšu jums tā. Без послушания. Bez paklausības. Ты никогда не исполнишь своего призвания. Tu nekad nevari tā kā piepildīt savu aicinājumu. Ты будешь ждать. Tu gaidīsi, sēdēsi un domāsi. Какое же моё призвание? Kāds gan ir mans aicinājums? Никто не обижается, надеюсь. Es ceru, ka neviens tagad neapvainojās. Я просто говорю, что Es vienkārši saku. Мы все призваны. Ka mēs visi esam aicināti. Мы все призваны на дело служения. Mēs visi esam aicināti uz Dievu darbiem. Но без послушания. Bet bez paklausības. Мы никогда не войдём. Mēs nekad neieiesim. В судьбу Божию. Dieva liktenī. Потому что судьба Божия вот здесь. Jo Dieva liktenis ir lūk šeit. Вот здесь. Šeit. Очень близко. Ļoti tu. Бог не спрятался от нас. Dievs nav no mums noslēpies. Бог не спрятал твое призвание, чтобы ты искал и никак не мог найти его. Dievs nenoslēp tavu aicinājumu, lai tu to meklētu un nekā nevarētu atrast. В какой-то момент надо было сказать: "Да, хорошо". Kādā no brīžiem vienkārši jāpasaka: "Jā, labi". Да, я попробую. Я es pamēģināšu. И потом вот я опять с Элизой, я помню. Сацерос. Я Элизе говорю: "Элиза, давай прославление". Я сказал: "Элиза, piedalies slavēšanā". Не. Не. Ну, как всегда, я же всегда мне говорят. Esmu gatavs jau jūsu, nē. Я говорю второй раз. Es saku otro reizi. Элиза, давай прославление. Элиза, ну, slavēšanā. Ну, не. Ну ладно, через 6 месяцев, слава Богу, она говорит: "Ну, давай попробуем". Ну ладно, погай 6 месяцев, я говорю: "Окей, я помедленнее". Потом ей говорит: "Давай на скрипке". Pēc tam saku: "Ну, виолы лучше, vai var". А когда помните, как она первый раз взяла скрипку? Atcerieties, kad bija pirmo reizi viņa ar violi spēlēja. Люди плакали в зале. Cilvēki zālē raudāja. От её игры на скрипке. No viņas violas spēles. Но. Bet. Нужно было просто сказать: "Да". Vajadzēja vienkārši pateikt: "Jā". Да, отозваться. Atsaukties, pateikt: "Jā". Я рад, что ты видишь во мне потенциал. Es esmu priecīgs, ka tu manī redzi potenciālu. Я рад, что ты видишь во мне, что я призван. Es esmu priecīgs, ka tu redzi manī, ka es esmu aicināts. Чтобы исполнить своё призвание. Un, lai piepildītu iet savu aicinājumu. Бог даёт тебе. Dievs tev dod. Дары. Dāvanas. Бог даёт тебе людей. Dievs dod tev cilvēkus. Которые помогут тебе исполнить. Kuri tev palīdzēs piepildīt aicinājumu. Бог даёт тебе потенциал. Dievs tev dod potenciālu. Силы. Spēkus. Не надо ждать. Un nevajag gaidīt. Не надо искать. Nevajag meklēt. Призвание само тебя найдёт. Aicinājums pats tevi atradīs. Чтобы что? Lai прославить Бога. Lai varētu pagodināt Dievu. Наше служение церковь. Un mūsu kalpošana draudz. Оно славит Бога. Tā pagodina Dievu. Мы призваны Mēs esam aicināti slavīt Boga. Pagodināt Dievu. Не только в песнях. Ne tikai caur dziesmām. Но нашим образом жизни. Bet ar mūsu dzīves veidu. Что, если в воскресенье нету служения, что я Бога не прославляю? Un vai tad, ja man, piemēram, nebūs svētdienā dievkalpojums, tad es nevaru pagodināt Dievu nekādu? Иногда нужно сказать Богу. Хорошо. Un reizēm Dievam jāpasaka, ну я labi. Я попробую. Es pamēģināšu. Знаете, прежде чем я стал пастором. Un pirms es kļuvu par mācītāju. Я был в воскресной школе. Biju svētdienas skolā. Подростковом служении. Biju pusauģu kalpošanā. Молодёжном служении. Jauniešu kalpošanā. Я был в прославлении 2 года. Biju slavēšanā 2 gadus. Я был в семейном служении. Biju ģimenes kalpošanā. Я прошёл десятки курсов. Izgāju caur kaut kādiem 10 курсам. Я был в группе уборки. Biju arī tajā grupā, kas tīra. В группе готовки еды. Ēdienu gatavošanas grupā biju. Прежде чем стать пастором. Un pirms kļūt par Я прошёл все этапы в церкви. Izgāju visus šos etapus draudz. Stūļa dvīgal. Krēslus liku pa vietām. Piečku tapil. Kurināju krāsni. Ремонты делал. Ремонт taisīju. Фасад ремонтировал. Фасады ремонтей. И так далее. Un tā tālāk. Кто-то тот потенциальный пастор до сих пор ждёт своё. Un tas potenciālais mācītājs vēl joprojām gaida savu Я laiku. Я честно говоря, этот человек до сих пор ждёт Когда же исполнится его призвание? Уже 20 лет прошло. Godīgi teišu, ka šis cilvēks jau 20 gadus gaida savu kalpošanu patiesu. Смотрите, когда мы найдём своё призвание. Tad, kad не mēs... то, что найдём, когда мы войдём в него. Tad, kad mēs tā kā ieejam jau savā, ejam, esam savā duhovnī mīr. Garīgā pasaulē. Он будет видеть нас. Tā redzēs mūs. Он будет видеть наше призвание. Un redzēs mūsu aicinājumu. Я попытаюсь вам объяснить. Es pacentīšos paskaidrot. Я буду заканчивать. Un tad es noslēgšu. Павел имел профессию. Viņam bija profesija. Кто знает какую? Kurš zina, kas tā bija?
telšu. Делал палатки. Viņš taisīja telts. Павел. Pāvils. Делал палатки. Viņš gatavoja telts. Но духовный мир. Bet garīgā pasaule. Не видел в нём. Neredzēja viņā. Палаточника. Šo te telšu taisītāju. Духовный мир в нём видел апостола. Garīgā pasaule redzēja viņā apustuli. Поэтому мир менялся. Tāpēc pasaule mainījās. Потому что духовный мир видел. Jo garīgā pasaule redzēja. Не профессию. Nevis profesiju. А призвание. Bet aicinājumu. То, к чему человек призван. To, uz ko cilvēks ir aicināts. Пётр. Pēters. Кем был? Kas viņš bija? Певец, да. Дзиедатайс, я. Как? Ребят. Звейник, да. Я показал, что сказали певец. Исклазиос пэц дзиедатай, варбут биярина. Винш би звейник, смакшченник. Ловец. Да, я показал, что певец, извините. Тярайс, тярайс. Исклазиос пэц, да, пэц дзиедатай, байк. Но духовный мир его не видел как рыбака. Bet garīgā pasaule viņu neredzēja kā zvejnieku. Духовный мир его видел как апостола. Garīgā pasaule viņu redzēja kā apustuli. Духовный мир не видит меня как повара. Un garīgā pasaule neredz mani kā pavāru. Духовный мир не видит меня как строителя. Un garīgā pasaule neredz mani kā celtnieku. Духовный мир меня видит как пастора. Un garīgā pasaule mani redz kā mācītāju. Не все призваны быть пасторами или апостолами. Un ne jau visi ir aicināti būt par apustuļiem vai mācītājiem. Возможно, твое призвание. Un iespējams, tavs aicinājums. Другое. Ir pilnīgi cits. Духовный мир. Un garīgā pasaule видит тебя с перспективы твоего призвания. Redz no tās perspektīvas, kas tu esi aicināts. Когда Пётр был, он был не Пётр, он был Симон. Kad Pēters, kurš bija Simons. Иисус ему говорит: "Ты будешь Пётр". Un viņš saka: "Pēter, tu būsi Камень. Nē, tu būsi Камень. Jā. Pēters, tu būsi klints". Как духовный мир видел Петра? Kā garīgā pasaule redzēja Pēteru? Не как рыбака. Nevis kā zvejnieku. Когда Давид? Kad Dāvids? Он пас овец. Kad viņš ganīja avis? Это его профессия была. Tā ir viņa profesija. Но духовный мир его видел царём. Bet garīgā pasaule redzēja viņu kā ķēniņu. Когда Моисей пас овец? Kad Mozus ganīja avis? Но духовный мир его видел как лидер всего народа. Garīgā pasaule redzēja viņu kā visu tautu līderi. Духовный мир видит нас. Un garīgā pasaule redz mūs. Наш потенциал. Mūsu potenciālu. Наше будущее. Mūsu nākotne. Потому что в духовном мире всё уже свершилось. Jo garīgā pasaule viss ir noticis. Но мы. Bet mēs. Мы боимся. Mēs baidamies. Войти в своё призвание. Ieiet savā aicinājumā. Потому что а как я покормлю детей? Jo tad kā es pavarošu bērnus? А как я заплачу коммуналку? Kā es samaksāšu komunālu? И мы боимся. Un mēs baidamies. Войти в призвание. Ieiet aicinājumā. Пётр. Пēters. Оставил всё. Viņš atstāja visu. И говорит Иисусу. Viņš saka Jēzum. Мы оставили всё ради тебя. Mēs esam visu tevis dēļ. Иисус говорит. Un Jēzus saka. Я дам тебе в 100 раз больше. Es tev došu 100 reizes vairāk. Почему? Kāpēc? Ты вошёл в моё призвание. Jo tu esi iegais manā aicinājumā. Я хочу подчеркнуть эту мысль. Грибу посвитрошу. Когда мы входим в своё призвание. Kad mēs ieejam savā aicinājumā. Когда мы войдём в то. Kad mēs iesim tajā. В ту судьбу. Tajā liktenī. В то, что Бог для нас приготовил. То, ко Dievs priekš mums ir sagatavojis. Духовный мир garīgā pasaulē начинает нас видеть так. Tad garīgā pasaule mūs sāk redzēt tieši tā. Не просто повар. Nevis vienkārši pavārs. Иисус был плотник. Un Jēzus bija namdars vai galdnieks. Но духовный мир его видел как? Bet kā viņi redzēja garīgā pasaule? Сын Божий. Kā Dievs. Они не видели, плотник пришёл. Viņi neredzēja, о, galdnieks atnāca. Они видели сына Божьего. Viņi redzēja viņu Dievu. Когда Иисус приходил? Kad Jēzus atnāca. Бесы сразу. Tad ļaunie gari visu uzreiz. Не прикасайся к нам. Nepieskaries nemaz mums. Не делай нам зла. Nedar mums neko ļaunu. Бесы сразу видели сына. Un ļaunie gari viņu uzreiz redzēja dēlu. Они не видели плотника. Viņi neredzēja šo te galdnieku. Когда мы входим в своё призвание. Kad mēs ejam savā aicinājumā. Духовный мир начинает бояться. Garīgā pasaule sāk bīties. Духовный мир не боится повара. Un garīgā pasaule nebīstās pavārs. Духовный мир не боится плотника. Un garīgā pasaule arī nebīstās no namdariem. Духовный мир боится твоего призвания. Garīgā pasaule baidās no tava aicinājuma. Nu мы всё время откладываем. Mēs kaut kā atliekam, nu kaut kur meklējam to, kur ir mans aicinājums. Ищем. Вот так 90% верующих людей ищут. 90% этих уже меклеем, меклеем. В 90 лет уже сынок, мне уже поздно искать. Он так 90 год, ой, дэлинь, мне уже повелу меклеет. Дорогие. Дорогие. У нас есть три вида призвания. У нас есть три вида айцинаем. Спасение. Глабшена. Жить достойно. Дзиво ценниги. И исполнить призвание. Он пепелдит и айцинаема. Повторюсь. Откартош. Спасение. Глабшена. Жить достойно. Дзиво ценниги. Исполнить. Он пепелдит. То для чего я родился. То опреш, кайс я сам дзимс. Войти в Божью судьбу для себя. Ейет сава Дева ликтени преш манис, кас сагатавот. Там сверхъестественное. Он тур ир парта бисмис. Там чудеса. Тур ир бринуми. Там Божье водительство. Тур ир Дева вадиба. Там. Тур. В моем призвании. Мана айцинайма. Войди в него.
Ieej tajā. Делай маленькие шаги. Дари šos mazos solīšus. Будь отзывчивым. Esi atsaucīgs. Будь послушным. Esi paklausīgs. Бог послушных. Un Dievs paklausīgs. Написано вводит в дом. Ir rakstīts, ka viņš viņus ievad namā. Повторюсь. Es atkārtošu. Бог послушных. Dievs paklausīgos ievad namā. А непослушные. Bet непоклоусные. Остаются и замерзают. Viņi paliek ārpusē un viņiem tur viņi nosal. Твоё послушание всегда тебя благословит. Tava paklausība vienmēr tev svētīs. И оно ведёт тебя в судьбу Божию. Un tā ved tevi uz tavu Dievu liktu. Поэтому мы призваны с вами. Tāpēc mēs ar jums esam aicināti. Mēs visi призваны. Mēs visi esam aicināti. Никто не призван быть зрителем. Un neviens nav aicināts būt par skatītāju. Никто не призван быть наблюдателем. Neviens nav aicināts, lai vienkārši tikai skatītos. Никто не призван быть критиком. Neviens nav aicināts būt par kritiķi. Никто не призван быть судьёй. Neviens nav aicināts būt par sodi. Мы призваны быть делателями. Mēs esam aicināti būt par darītājiem. В Царстве Божьем. Dievu valstībā. Надеюсь, что вы согласны. Es ceru, ka jūs tam piekrītat. Будем молиться, церковь.